Это катакомбы Святой Соломеи. Где она похоронила своих сыновей, оплакивала и умерла. Здесь все было в веревочках, уже почистили. Это дерево, на которое по преданию должен завязать лоскуток личный от одежды, и ваше желание сбудется. Вот она, Соломония. Вот Нефертитус. Кто-то свечки принес зажечь. Я здесь тоже ставил в прошлый раз свечку, горела. Еще раз спущусь вниз колодец, потому что не получилось, что хотел записать. Ступеньки. Это вода. По преданию нужно омыть 3 раза глаза. Они у вас были ясные. Но остальное прочитайте в интернете. Где-то моя тряпочка тоже там есть.